Дианочка, что-то ты мне совсем не нравишься. Давай-ка собираться, поедем к врачу. Шапочка, носочки и соска. Здравствуйте, доктор, а вот и мы. Здравствуйте, здравствуйте. Рассказывайте, как ваши дела? Да все вроде хорошо, но последние 2 дня моя Дианочка стала очень сильно кашлять. Посмотрите ее, пожалуйста. Малышка, дай-ка мне свою пустышку, я посмотрю твое горлышко. Угу. Теперь проверю ушки. Одно. Второе. Сейчас померим температуру. 37. Все ясно. Ну что, доктор, что с моей доченькой? Подождите. Осмотр еще не закончен. Померим давление. И послушаем ее легкие. Теперь мне все ясно. И что же, доктор? Абсолютно ничего серьезного. А кашель будем лечить сладким сиропом. Вот вам бутылочка, заберите ее с собой. Будете давать малышке 2 раза в день по 5 капель. Спасибо большое, доктор. Тогда мы поехали домой. Вот мы и дома, моя дорогая. Давай-ка свою сосочку. Выпьем сироп от кашля. Накапаем в этот стаканчик 5 капель. Вот наш сиропчик. Теперь наберем его в специальный дозатор, чтобы тебе удобнее было его выпить. Ну-ка, открывай свой ротик. Попробуй, он не горький, он сладкий. Попробуй, Дианочка, тебе еще понравится. Вот умница, вот молодец. Выпила все лекарство. Друзья, а ваши сиропы от кашля сладкие или горькие? Напишите нам об этом в комментариях. Ставьте лайки, подписывайтесь на наш канал и переходите на наши другие видеоролики с куклами и пупсиками. Всем пока! Ну-ка, выбирай игрушку. Нет, не хочу играть с игрушками. Хочу играть с котиком. А, тебе понравилась наша Дейзи? Ну тогда пойдем. Дейзи, киса, с тобой хочет играть наша Аннабель. Дейзи, Дейзи. Мурмяу, мурмяу. Ну, не бойся, Аннабель, погладь нашу кису, погладь нашу хорошую. А смотрите, что у меня есть, маленькая мышка. Давайте на перегонки. Кто поймает, тот и победил. 1, 2, 3. Аннабель, ну что же ты, догоняй. Мышка, мышка, стой! Вы ее обе поймали, значит ничья. Победила дружба. А теперь покатай меня, Дейзи. Быстрей!
Вот так моя Аннабель и кошечка Дейзи нашли друг друга. Хотите еще больше видео с этими милашками? Обязательно ставьте лайки. Подписывайтесь на канал и переходите на наши другие видеоролики с куклами и пупс. Мамочка, давай играть! Конечно, Настенька, давай поиграем. Смотри, какие домашние животные у меня есть. Лошадки, ослик, собачка, котята, курочка и петушок. Будем играть в ферму. Не хочу в это играть! Ну тогда давай порисуем. Смотри, какие мелочки у меня есть. Они очень вкусно пахнут. Не хочу рисовать! Ну тогда давай сделаем что-нибудь из плейдо. Я знаю, ты любишь лепить. Посмотри-ка, сколько у меня всего есть. Не хочу лепить из плейдо, хочу лепить из другого теста. Из другого теста? О чем ты говоришь? Ничего не понимаю. Сейчас поймешь. Чики-чики-бум-бум, чики-чики-бум. Вот, из этого. Ой, а я про это тесто совсем забыла. Оно легкое и воздушное, совсем не такое, как плейдо. Ну что ж, давай играть с ним. Это тесто похоже на очень мягкую жвачку. Его даже из рук не хочется выпускать. Вот так выглядит красное. Вот так синее. Зеленое. Желтое. И фиолетовое. С ним очень легко работать. Посмотри-ка, какое оно мягкое, податливое и совсем не красит руки. Давай же из него что-нибудь слепим. Ну, конечно, давай. Хочешь, слепим радужный торт? Хочу. Отлично. Но чтобы слепить радужный торт и не перепутать цвета, нам нужно вспомнить особое стихотворение. Я знаю. Каждый охотник желает знать, где сидит фазан. Молодец, Настя! Первая буква каждого слова напоминает нам, какой цвет нужно брать. И если какого-то цвета не будет хватать, мы его просто пропустим. Давай приступим. Каждый – это красный. Охотник – это оранжевый. Его у нас нет. Желает – это желтый. Знать – это зеленый. Где это голубой? Его у нас нет. Сидит – это синий. И последнее слово – фазан – это фиолетовый. Наши коржики готовы. Да, осталось только сложить их по порядку. Красный, желтый, зеленый, синий и фиолетовый. Вот какой радужный тортик у нас получился. Осталось только украсить. Смотри-ка, что у нас получилось. Выглядит очень аппетитно. Ням, ням, ням. Ты что, Настя? Этот торт ни в коем случае нельзя кушать. Он же всего лишь игрушка. Ну ладно, не буду. Ребята, а вы любите лепить? Если да, то из чего? Напишите мне об этом в комментариях. Ставьте лайки, подписывайтесь на канал и переходите на наши другие видеоролики с куклами и пупсиками.